Можно ли гулять при кашле, насморке, температуре вашему ребенку, то есть при любом остром респираторном заболевании, то есть при простуде? Да, конечно же, можно. Основным критерием является само желание вашего ребенка. То есть если он вялый, апатичный, хочет спать, хочет лежать под одеялом, то, конечно же, остаемся дома. Если он активен, просится на улицу, и самое важное, нет температуры, то да, конечно же, бежим на прогулку. Во время прогулки на свежем воздухе активизируется наше дыхание, то есть дыхание вашего ребенка. Не застаивается слизь в легких. Ну и третий момент. Активизируется кашель, благодаря которому во время прогулки на свежем воздухе вся слизь, которая застоялась здесь, она начнет выходить. И самый важный момент, четвертый. Прогулки на свежем воздухе снижают риск осложнений любых ОРВИ, верхних и нижних дыхательных путей, что очень важно. Ну и, конечно же, есть одно абсолютное противопоказание. Если ребенок, у него заложен нос, то есть носовое дыхание отсутствует, и на улице мороз, в первую очередь очищаем носовые ходы посредством вашего лечащего врача,